Прошло 10 лет с проклятой той войны. Нам все твердят, мы вас туда не посылали. Я не могу понять, поверьте, пацаны. Так черт возьми, за что мы воевали? Ой, ты ветер, афганский ветер, да унесшая жизни война. Кто сегодня за это в ответе от прошедших ответит сполна. Там наши парни в свои 20 лет не проявили капли малодушия. Но почему в России сотни лет к своим героям столько равнодушия? Ой, ты ветер, афганский ветер, да унесшая жизни война. Кто сегодня за это в ответе от прошедших ответит